грибов осенних жухлые пластинки. Сентябрьский лес заснуть уже готов. Колышется обрывок паутинки меж белых заколдованных стволов. Застыло все, и гордо, и спокойно стоят березы в седоватой мгле. Остатки листьев медленно, достойно не сходят к породившей их земле. И думаю, не листья это, лица к земле последней совершают путь. И ветер-хулиган всерьез боится минорную мелодию спугнуть. Уходящие погоды плачут, золотые дни давно уже прошли. Наступил октябрь, а это значит нудный дождик с неба до земли. В скверах ветер ходит атаманом, холодно снаружи и внутри. Лужи площадь мочат неустанно, как старик беззубый сухари. Жизнь течет спокойно, не спеша. Не болею, не дрожу, не трушу. Вдруг закровоточила душа, что-то мне разбередило душу. Что ж, достану старую тетрадь, синюю, в линеечку простую. Ручка есть, начну стихи писать. И стихами душу забинтую.